Игрушки смотришь? Да. Выбрал какие-нибудь? Да. Какие? Покажи. Всем привет! Вы на канале «Подсказано сердцем», и мы продолжаем знакомиться с деятелями добра нашего региона. Мы по-прежнему в Самаре, и на сей раз приехали в гости в фонд «Свежий ветер». Давайте вместе знакомиться с этими потрясающими людьми. Приятного просмотра! В 2010 году я переехала на сухую Самарку. Мне хотелось жить и в городе, и на природе одновременно. Как раз был такой неплохой вариант, когда квартира была с видом на лес, на озеро, на речку, а с другой стороны был, собственно говоря, город. И это была весна. Деревья были без листвы. Я так выхожу на балкон, смотрю, речка, и по ней так мусор течет, все овраги в мусоре, прям с кучкой мусора. Это было ужасно. Это просто было реально ужасно. Вот. И все приходили, мамочки на колясках, да, в лес. Они начинали с того, что убирали в пакет вот этот вот лужайку для того, чтобы выпустить своего ребенка с коляски. Я думаю, окей, есть одна мамочка, вторая, третья, значит, уже есть компаш, который просто нужно собрать. И, собственно говоря, этим начала заниматься. Я разместила объявление о том, что с своим телефоном давайте уберем, сколько можно. Вот, начали звонить люди, говорят, давайте. Мы вот думаем, вот все ходят и думают, кто это уберет. И все ходят, мусорят, думаю, ну кто же это уберет? А все это копится. Вот. И на этот субботник мы собрали 111 человек, убрали все в одну субботу. На следующую субботу картина повторилась. Мы сделали клич, опять пришел народ, уже, правда, поменьше и так далее и тому подобное. То есть я поняла, что эта активность у людей есть, и тогда поступило предложение создать общественную организацию. Мы создали общественную организацию, работала я тогда в хорошей компании, и это было как наше хобби у всех. Вот. Потом, через некоторое время, я узнала, что есть гранты, есть какие-то субсидии, можно написать проект. Начала пытаться писать проекты. Дальше больше. Начали проекты с каждым годом все расти больше. И вот сейчас, 2019 год, сколько прошло, 8 лет, у нас 11 человек в штате. У нас 4 помещения выдачи гуманитарной помощи, более 2000 благополучателей, контейнеры в Самаре, в Тольятти, в Новокуйбышевске. И мы постоянно думаем, что мы очень медленно растем, что мы, скажем так, недостаточно профессиональны. Нам кажется все, что мало-мало, и что мы каждый день только в начале какого-то пути. И наши планы все больше и больше, они с каждым днем увеличиваются, а список действий, которые нужно делать, у меня увеличивается, и конца и края нет. Я даже уже не заметила, что уже работаю в «Свежем ветре» и получаю зарплату за свою работу. Не меньше тогда, когда я работала на хорошей компании. Мне казалось, что как можно уйти с работы и получать зарплату за хорошие дела. И вот это вот моя внутренняя мечта, она так вот реализовалась. И сегодня ехала и думала о том, что поймала себя на мысли о том, что у меня до сих пор ощущение, что я ушла в декрет со своего основного места работы, и вот не сегодня-завтра вернусь на работу, а это вот у меня вот такой вот... нет ощущения, что прям вот это вот моя работа. Как вот раньше, ходишь на работу, стоишь в пробке, думаешь, сейчас, или там нужно тебе отсидеть до 6. У меня такого сейчас в жизни нет, у меня постоянно, я лечу на работу, постоянно встречи, работать с документами я могу вечером, то есть вот это реализация своего внутреннего я, прежде всего. В «Свежем ветре» я узнала в 2011 году. Пришла на мероприятие, это был субботник, мы убирали территорию вокруг речки Татьянка. Вот, мне понравились ребята, добровольцы, волонтеры там были. Вот, интересное мероприятие. Мало того, оно на тему экологии было, но еще и как общение, такое легкое, неформальное общение с интересными людьми. И так меня затянуло в «Свежий ветер». Сначала я добровольцем была, ходила на разные мероприятия, в качестве волонтера помогала, там организовывала всякие разные мероприятия, там у нас был календарный план, мы приходили, помогали. А затем уже я стала членом этой организации. Мне очень нравится. Коллектив очень молодой, дружный, активный и постоянно растущий. Это уже сколько лет? То есть вот так.
Получается 8 лет. 8 лет. Да. То есть практически с самого основания. Да, можно сказать. да. Здорово. То есть я помню первый день рождения, когда мы выносили большой торт, задували свечи. И сейчас уже, когда коллектив огромный, добровольцев, волонтеров, члены, как бы все люди, которые начинали вот с 2011 года, вот, это огромная команда людей. Я сама по себе человек активный, работала всегда в сферах социальных, то есть люди вокруг меня, дети, пенсионеры, это было всегда. Но здесь я вот в 2011 году просто вот узнала, что такая есть организация активных людей. В городе их было очень мало тогда. И мне показалось, что здесь есть перспективы, интересные перспективы развития разных проектов, что мы можем сделать все вместе. То есть мы объединились, люди разных направлений, сфер деятельности объединились в одну команду и ставили определенную цель и достигали ее. У нас получалось, было очень благодарных людей, много горящих глаз, и так все вот закрутилось, завертелось еще больше в этой команде. Люблю, когда вокруг все чисто, красиво. А в детстве меня всегда отдавали в деревню. И у меня было 2 деревни. И везде, и там бабушки всегда красили свои заборы. Они должны быть красивее, ярче. И вот это, и моя жизнь, да, она всегда связана с тем, что кто-то вокруг наводит красоту, и меня учили наводить красоту. Везде должно быть чистенько. Какие-то мне ввели привычки, что если ты выходишь из дома, ты куда-то едешь, сначала нужно брать квартиру, а потом выходить из дома. Это в моем мозгу, в моем подсознании, естественно, по-другому я жить не могу. И я этого ношу за пределы своей квартиры, за пределы своего района. Мне мало убрать квартиру, мне нужно убрать вокруг, чтобы вот мой взгляд касался вот этой вот красоты, чтобы вокруг все цвело, бордюры были белые. И, естественно, я стараюсь этому способствовать и быть причиной тому, чтобы было хорошо. И моя работа – это мое, скажем так, продолжение, и по-другому не будет. К детям. А мы проводили субботники, и детишки прибегали такие: все хорошо, мы провели субботник, мы говорим: ребята, какие вы молодцы. А мы им давали подарки, какие-нибудь лимонадики, там, шоколадки. А вот потом шли и смотрели, что все наши лимонадики и шоколадики выпитые, они были в деревьях, в дуплах, благополучно этими детьми сложены. Мы поняли, что вот это вот мало просто проводить субботники, нужно как-то глубже работать с детьми. То есть они тебе улыбнулись, а в итоге они ничего не поняли. Времени мало очень хватило для того, чтобы там вот какой-то час и все. И мы начали работать с детьми, заниматься экопросвещением. Мы решили, что самое лучшее, когда дети сами сажают деревья. Они, скажем так, они же приложили какое-то усилие к этому дереву, да, не просто там кто-то пришел, посадил, они даже не понимают механику там посадки этого дерева, как оно, что. Вот. И мы начали проводить разные мероприятия, нас начали поддерживать и бизнес, Куйбышевский нефтеперерабатывающий завод нас поддерживал несколько лет, мы Куйбышевский район благоустраивали. Сейчас присоединились банки и другие организации, которым мы делаем корпоративные мероприятия. То есть мероприятия связаны и с командообразованием, и с тем, что мы вместе собираемся и сажаем растения, деревья, многолетние растения. Это тоже очень сплачивает коллектив. С детишками вы имеете в виду? Да, и у нас иногда приглашают, ну это же по желанию, да, тех, с кем мы проводим мероприятия, приглашают детей из детских домов, чтобы они вместе с ними приняли участие в озеленении нашего города. Вот если таких людей будет больше, объяснять людям, что если нас будет больше, мы сможем отдавать больше, помогать больше, и мир вокруг будет лучше. То есть проблемы, трудности, они будут всегда, но вместе мы можем их решить, либо помочь другим людям решить, справиться с ними. То есть вот мне кажется, все-таки вот это должно быть в самом человеке,
да, плюс еще это пример других людей, которые рядом. То есть ты смотришь, когда горят глаза, то есть люди, они хотят помочь, вместе хотят помочь, вот, и смотришь, насколько люди, какой потенциал у них есть, питаешься этой энергией и тоже стремишься вот творить добро, так скажем. И люди позитивные, и все проблемы воспринимаем как руководство к действиям, как возможность что-то изменить или возможность быть причастным к каким-то изменениям. Поэтому какого-то глобальных проблем я на самом деле не очень вижу. Они просто связаны, скорее всего, с теми проблемами, которые иногда возникают, скажем, мелкие у нас в ежедневной деятельности. Вот они иногда выбивают из ритма, когда что-то сломалось, что-то полетело, контейнер нужно что-то убрать. Вот такие вот незапланированные, они бывает чаще выбивают из колеи. Почему? Потому что мы взяли направление достаточно трудоемкое, очень трудоемкое по объему работы. То есть мы не приходим на работу, садимся с чашечкой кофе и сидим до 6 часов вечера. У нас нужно перебрать склад, нам нужно перетащить вещи, нам нужно здесь замок поменять, там постирать, тут, очень большой. Плюс при этом нужно еще проводить мероприятия, да, чтобы они как-то пиарили, скажем так, организацию. Вот. Поэтому что-то глобального, честно говоря, я не вижу. У нас сегодня достаточно хорошие отношения с администрацией, и с некоммерческими организациями по нашей области. Мы все дружим, помогаем друг другу. Если у нас что-то возникает, мы все решаем по телефону, что-то, если где-то какая-то проблема появилась. Первое, мало людей знает о нас в городе. Говоришь им: свежий ветер. Что это такое? Где это вообще? Что? Например, если взять проект «Благодарю», да, контейнеры, людям, пересекаешься с разными людьми и говоришь, что существуют контейнеры, которые стоят в торговых центрах. Люди, проходя мимо, даже не замечают этого. То есть они живут, вокруг них что-то крутится, вертится, но они этого не видят. Хотелось бы, чтобы все-таки пропаганда этой работы, деятельности была больше, освещение. Это сложно, но возможно. То есть сарафанное радио работает хорошо. Пришел, помог, что-то организовал, поучаствовал и рассказал, и люди тянутся, и цепочка идет дальше. Но есть люди, которые вообще не знают, и когда ты крутишься в этой среде, ты болеешь этим, живешь этим, и встречаешь людей, которые вообще это не знают, а вроде бы масштаб охвата у нас колоссальный, то есть не просто городской округ Самара, Новокуйбышевск, а вся Самарская область, да и за пределы Самарской области мы уже выходим в плане своей работы, и колоссально людей не знают о нас. Это первое. Второе, это проблемы, конечно, такого хозяйственного плана, то есть хотелось бы хорошее помещение для нашей организации, да, чтобы у нас очень много с нами взаимодействуют организаций, которые именно ограниченные возможности здоровья у людей, просто барьер доступной среды нарушен. То есть не могут к нам добраться, например, да, прийти к нам. Какие-то такие механизмы пока еще не налажены. Но они существуют, есть, в этом направлении мы работаем, но все же хотелось бы, чтобы это было более комфортно для людей, доступно для людей. В этом плане я вижу проблему. Но фондов стало на самом деле сейчас очень много, и просто, мне кажется, людям очень трудно разобраться в них.
Вот мне даже самой вот реально порой трудно разобраться. К нам же тоже приходят часто фонды. Вот. И очень много фондов стало, ну, скажем так, не пойми, фонд или не фонд, начинаешь с ним разбираться, документов нет, этого нет, того нету. Потом раз фонд разбежался, собрался. Я думаю, что из-за этого сейчас вот бум идет вот этой вот благотворительности, и фонды очень часто организовывают непрофессионалы, просто думают о том, что там, мы там сейчас заработаем денег. Вот из-за этого. Потому что фондов, которые вот, как вот мы создались вот сами, которые несколько лет там, на свои деньги мы это делали, никого ничего не спрашивая, а таких фондов на самом деле не так много, которые вот много. Ну, сколько примерно этот фонд? Мы вот сейчас начали гранты в 2016 году, то есть 2011 по 2016 мы содержались сами, как вот свое хобби, свое дело, и ничто не пропагандирую, не пускай какие-то вот эти менеджерские фишки там по сбору денег в первую очередь. Вот. А сейчас, я смотрю, набираются фонды, очень, ну, видно, что есть какая-то подпитка финансовая, очень грамотно выстроен сбор пожертвований, прямо первым делом и накрутка идет, и все. Ну, уже, значит, кто-то достаточно неплохо вложился в фонд. У меня как бы я бы лучше сработала со старыми фондами, которые знаю, вот, потому что у нас сейчас есть организации, которые очень, скажем, такие давнишние, у них настолько хорошие руководители, специалисты, они и в суды ходят, отстаивают своих благополучателей, вот, но у них нет вот этой вот менеджерской способности, да, по раскрутке своей организации. Вот, и, как правило, если человек-пиарщик работает, он работает за деньги, а да, у них нету. И мы в субсидии очень много лет не могли как раз внести вот этот вот расход, да, вот там на пиар, там, на раскрутку, на рекламу. А всегда нам говорили о том, что сарафанное радио, и вас так и так должны сдать, вот работайте по звонкам там социальными службами. Вот, а это как раз те действия, которые, ну, скажем так, не позволяют нам как раз вот наладить вот этот вот там большой сбор денег. Вот, поэтому это немножко разный механизм привлечения средств. Когда вот у нас, если приходят деньги, мы первым делом что-то сажаем, нам нужно вот, на программу, да, вот это вот. На саженцы у нас много уходит. Если, допустим, сами знаете, дерево, оно недешево стоит. Вот, в принципе, даже те же, казалось бы, цветы гортензии. Когда я говорю, что там средняя цена там 1000 рублей, там 900 тысяч там, и так далее, все говорят: ой, да ладно, это же просто цветочек, просто дерево, елочка, просто 10 тысяч рублей. Ну, маленькая-то там 3-5. Вот, можно, конечно, вообще маленькие взять, но это тоже максимум, минимум 850 рублей. Вот, если только это не сосна, которая... Это все, опять же, упирается в средства, которые тоже должны доходить. Недоверие людей вот к разным таким общественным, каким-то некоммерческим организациям, благотворительным фондам, я считаю в том, что они не знают, что это такое. Ну, прочитал где-то, какое-то вот такое поверхностное мнение других накладывается, и вот такое мнение там какое-то сливание денег, там, да, что-то вот в этом роде вот люди некоторые считают. Вот. Пока ты сам вот не столкнешься с этим, не узнаешь как бы начинку, вот когда человек узнает, что это такое, как это, либо беда с ним там случается в жизни, когда он сам через это проходит, что это за организация, чем она занимается, что делает, тогда он уже понимает. Я считаю, что это от незнания, что это такое. Вот. Либо от того, что есть организации, которые одноразовые такие, они появились некоторое время, да, искра загорелась, появились, 2 раза там где-то засветились, и все на этом потухли, и как бы и команда тоже отворачивается, расходится, то есть вот как бы перспектив нет,
Вот, и интерес пропадает. Сегодня пятница, у нас день открытых дверей, и каждый желающий, нуждающийся человек может прийти в наш фонд и выбрать себе вещи, какие ему нужны. Вот здесь обувь у нас. Вот здесь вещи. Женские, детские, мужские вещи. Различные, вот есть и запасные коробки, очень много вещей. Хотелось бы, конечно, еще больше, потому что мы отвозим еще в районы, в Самарской области еще поставляем, тоже нуждающимся области, которые вот в селах, в деревнях живут. Здесь вот у нас для подростков стеллажи, для школьников у нас есть школьная форма, мы выдаем ее своим благополучателям. Даже новую форму выдаем, нас спонсируют вот новой формой. Что у нас тут еще происходит? Ну вот сейчас, на данный момент, вот все в процессе. Вот у нас наши женщины, это наши благополучатели. Они вот выбирают вещи. И мы не видим ничего зазорного в этом. Потому что вещи можно постирать, вещи все в хорошем состоянии мы принимаем. Мы потому что производим отборку их. Вот, все хорошие, детские вещи тоже очень хорошие принимаем. Многие детские вещи даже мы, допустим, если детские дома просят чистые, идеальные вещи, мы их даже сами стираем, гладим и их отвозим, скажем так. Вот. Для нас это вот очень хорошая реальная материальная помощь. Уже не нужно идти покупать за очень дорогие вещи детские. Допустим, вот костюм школьный стоит 2500. У нас человек приходит и берет бесплатно все эти костюмы для школы. И ребенок уже собран на 1 сентября. Можно сказать, и рубашка, и галстук, и все. Вот женщины себе выбирают платья. Тоже вот. Можно померить в том зале, да. У нас заходят, можно, да, померить. Да. Вот у нас второй зал. Вот девушки вот у нас меряют. Здесь вот. Здесь у нас висят куртки, детские платья вот парадные, на утренники, на выпускные. Куртки мужские, женские, зимние вещи, потому что вот сейчас наступят холода, и наши нуждающиеся благополучатели, они, конечно же, приходят и выбирают теплые вещи уже сезон. Плюс у нас погорельцы, они всегда нуждаются в вещах, в теплых вещах нуждаются, в белье. Мы тоже им это все предоставляем. Вот здесь тоже женские вещи в основном. Мужских мало, скажем так, мужчин мало носят. Вот это наша постоянная благополучательница, нуждающаяся. Вот она у нас куртку выбирает. Подобрали себе уже которую? Да, конечно, вот этот плащ я подобрала. Очень красивый. Я вам покажу сейчас его. Вот такая вот красота. Здорово. В нем я пришла сюда и сейчас подбираю себе зимнюю куртку. Да. Вот этот уже ты в нем пришла, ты у нас брала. Да. Вот. Так что уже не нужно тратить деньги, которых у нас и так, скажем так, нет. Потому что пенсия по инвалидности маленькая, пенсия многодетным мамам маленькая. Многодетные матери нуждаются в одежде, нуждаются в различных там бутылочках, туалетах, в белье в детском. У нас это все есть. Конечно, есть и новое, есть и БУ. Но все-таки после ребенка БУ вещи, мы все равно принимаем в очень хорошем состоянии. Мы не берем ни грязные, ни рваные вещи. Мы берем хорошие вещи. И, в принципе, наши вот благотворители, скажем так, которые нам предоставляют вещи, они всегда как-то заботятся, чтобы вещи были чистые, поглаженные, как бы все хорошо было. Они все равно есть люди, которые заботятся о малоимущих. Вот Зина. Где у нас Зина? Можно, да, говорить уже? Вот у нас Зинаида. У нее, сколько, 8 детей у тебя, Зинаида? Вот у нас многодетная мамочка. Она тоже к нам приходила за вещами для деточек, а вещей нужно много детям. Они постоянно требуют какие-то, и плюс еще растут. И теперь вот она помогает, так же, как и я. Вот мы добровольцы.
Я тоже многодетная мать, тоже приходила здесь, выбирала вещи, потом спросила, может быть, я буду вам приходить помогать в свободное от работы детей время. Вот они, конечно, вот теперь приходим, помогаем вместе с ней. Вот, выбирать, складываем все, тут уборки наводим после наших посетителей, скажем так. Уже как волонтер получается? Я здесь 2-й год уже. Я как получатель тоже, да, уже 3-й год как получатель. 3-й год, да. Вот, нам здесь получается и постельное белье, и книжки, детские книжки мы берем, посуда. детские, посуда, да. В малых количествах. Все. К школе собрали форма, детей да, к школе, к 1 сентября, конечно. Новые формы, рубашки там, в бабочка, у меня ходят в бабочке. Вот, портфели, все выдали. Так что мы хотим, чтобы побольше было многодетных мамочек к нам приходило, потому что детских вещей у нас много и постоянно пополняется. Кстати говоря, молодежь активна, и у нас пенсионеры есть очень активны, потому что у молодежи есть... Молодежь сейчас вообще классная, она новая, особенно в последнее время. Настолько вот они озабочены благоустройством и вопросами экологии, что ну, вот, когда я начинала в организации, у нас... все добровольцы были возраст, наверное, как я, там, лет 20, там, 30. Вот, сейчас они стали моложе добровольцы, потому что, во-первых, это опять политика государства, да, развитие добровольчества и волонтерства. Это возможности какие-то для добровольцев и волонтеров, какие-то бонусы даже при поступлении в институт. И это становится модным, это становится престижным, и людям становится интересным, да, вот, а почему ты делаешь, могут, какие-то есть всегда плюшки, они могут пойти на мероприятие, на какое-то бесплатное и так далее. У нас волонтеров, наверное, где-то около 200 уже. Это люди абсолютно разные возраста, кто-то берет джинсу, перешивает джинсу. И каждый находит для себя в нашей организации что-то свое маленькое, но свое. Кому-то нравится выходить, когда мы едем, допустим, в детский дом там, с детьми, просто держать. Поддержать ребенка, когда, допустим, он рисует, ему очень трудно взять кисточку и попасть, допустим, той же кисточкой в краски. Для многих детей это очень большая проблема. И все, что нужно волонтеру, это просто стоять сзади и поддерживать его, чтобы ребенку получалось. Очень важно, чтобы ребенку получалось, потому что для них это эмоции. Сразу проблемы, если не хватает добровольцев на количество детей, и у кого-то из детей не получается, это не очень. Мы бегаем постоянно, подбадриваем их, потому что они очень близко принимают все к сердцу. И чем бы вы ни занимались, есть автоволонтеры, которые возят вещи в сельские поселения. Даже я, являюсь членом организации, каждый день встречаю новых людей в нашей организации и удивляюсь. Молодежи очень много, но и много тоже людей пенсионного возраста. Вот. Сейчас же это, у нас пропаганда тоже, там серебряные волонтеры есть, там всякие добровольцы пенсионного возраста, то есть это развивается, и может быть потому, что люди хотят быть более активными, как и молодые, так и пожилые. Но есть и те, которые, например, они бизнесом занимаются, да, это средний возраст, они тоже прекрасно участвуют в нашей работе. То есть здесь возрастных каких-то рамок нет. Если говорить в процентном отношении, то все-таки я считаю больше молодежи от 20 лет, так. Да. Тоже также ездим сами туда. В Чапаевский район ездила я с молодой гвардией. Отвезли, там все благодарны, спасибо, когда ехали. У меня сын тоже ездил куда-то в какой-то район вместе с добровольцами. Тоже это все выгружали. Они там пробыли целый день. Старший сын тоже помогает. Юле помогал на складе, он помогал, где там потоп случился,
вот к людям. Вот они тоже это все грузили, со своими друзьями они ходили. Вот так что стараемся помогать с семьей даже. Ну, мир уже без нас, наверное, завоеван. Нет, нам бы в Самарской области навести порядок. Здесь работы полно. А что в планах? В планах это занятие социальным предпринимательством, то есть не только работать с грантами, субсидиями, а так как людей становится больше, организаций становится больше, соответственно, мне как руководитель нужно думать о том, что люди мне были обеспечены достойной заработной платой. А это можно только сделать, предлагая какие-то услуги. Учитывая то, что у нас уже достаточно такой неплохой опыт, мы можем вот проводить мероприятия. Мы в планах открытия благотворительных магазинов. Сейчас мы сделали сайт. Вот. И для того, чтобы тот небольшой ресурс, допустим, в виде грантов, он уходил как раз непосредственно на благоустройство, на озеленение. Вот. Потому что непаханное поле работы. Вот. Сажать можно в каждой школе, в каждом учебном учреждении, медицинском учреждении. Достаточно большие объемы, которые требуют тоже определенных ресурсов. И как раз вот это вот наше направление на 2020 год. Вот, у нас идет раздельный сбор одежды. Мы помогаем людям, раздаем, собираем вещи. Помимо всего из этого делаем какие-то, даем новую жизнь старым вещам. Это джинсы, это вязаные вещи, на ткацком станке мы создаем половички, это также называется новая жизнь старым вещам. На сегодняшний день здесь праздник студента, мы хотим донести до студентов о том, что можно делать с вещами, не выбрасывать их, а давать им новую жизнь. Я хочу сказать, что сейчас я завидую молодежи в том плане, сейчас столько много возможностей, разные форумы. Люди делятся с опытом на этих форумах, когда вы идете на какой-то форум добровольцев. На них нужно обязательно присутствовать. Обязательно. Это очень здорово, это очень хорошие связи, это возможность себя найти. А в чем вот проблема? Наверное, 80% населения, это когда мы в школе должны выбрать институт, и мы не знаем вообще. Мы вообще не знаем, кто мы, что мы хотим, нам что-то советуют, родители советуют, исходя из того времени, исходя какие там престижные профессии в этом время. Через 10 лет вообще все меняется. Сейчас вообще просто даже не через 10 лет меняется, через 2-3 года меняется. И вот это самая большая проблема молодежи — определиться, кто вообще я, чем мне вообще в принципе заниматься. И вот чтобы не сделать ошибок в будущем, нужно идти волонтерить в разные организации. И вот в этой, скажем так, работе, добровольчестве смотреть, а что вообще твое. Это опыт, который бесценен. Вот. И, во-первых, вы себя можете проявить, да, кому-то там сайт сделать, такой там НКО, кому-то еще что-то помочь. И посмотреть, это действительно ваше. А готовы ли вы эту работу делать за бесплатно? Если вы делаете эту работу за бесплатно, и вы это кайфуете, значит, вам нужно идти по этой линии. Если вы делаете работу, и вы от этого не кайфуете, значит, вам не нужно этим заниматься. Вот. А как раз сейчас сектор некоммерческий, он достаточно широкий, то есть какую бы вы профессию ни выбрали, там, юрист, экономист, вы можете всегда найти себе некоммерческую организацию и просто, поработав, понять. Вот. Ну и плюс еще у вас будут потом дополнительные плюсы, а не только к поступлению в институт, но и при устройстве на работу, потому что сейчас уже есть предложение о том, чтобы в анкете был пунктик о вашей добровольческой деятельности. Вот. И, соответственно, выбирайте хорошую организацию для того, чтобы она вам могла дать рекомендации, которые помогли бы вам в дальнейшем.